Карин, куда, на биатлон или в Парк Победы? Ладно, как-то. Да, забрал. Домой еду. Бах, ништяк! А ты молодец! Вот ты козел-то какой, а! Так, ну-ка. Ну чё, долетался до встречечки? Красавчик! Молодец! Умно! Нифига себе его бахнул. Подожди, я перейду. Да чё? Ух ты, блядь, как он его уебал. Как он мотоциклист уебал этого пешехода, блядь. Прям на моих глазах, блядь. Да я что-то и не видел. Как уебенил его нахуй. Ёпта, нахуй. Пиздец, блядь. Пиздец. Ну, если подорожать, конечно, хорошенько. Сука. Мамочка. Блядь, ты козел ебаный нахуй. Представляешь? Нас врезали? Да.
ты! Есть контакт, видели? Да, кошмар. Вообще в мясо. Ох, ебать. Обогнал. Что оно? Дурак, что ли? Импреза обосранного цвета. Детская неожиданность. Я заснял, прикинь. Сохрани. Красава, надо сохранить. Выйти пытается еще нахуй. И девочку Косовского тут там все таких. Девочка всех одарила. Вот баба и Ёбаный в рот, блядь. Термін країна-агресор. Компаніям держава йтиметься про ті, які запроваджують санкції, заборонять вести бізнес в Росії. Українці зимуватимуть з теплими батареями, заявляють у Міненерговугіллі. Температуру нижче санітарних норм опускати не будуть. Потім людей відомство просить не забувати. Вихід фракції «Удар» з парламентської коаліції може мати досить неприємні та серйозні наслідки. Блядь! Пиздец! Нас задел, да? Нас не задел, я успел. Ебать, сейчас видишь. А что, он на дорогу, блядь, что-то пойдет? Я, блядь, вообще... Точно. Ой, ёб твою мать. Ой, ёб твою мать. Ой, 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 ой. Живой, блядь. Живой. Ира, как страшно! А ты что, первый раз так хочется? Он что, сдурел, что ли?
огромная. С этой приемной вот этот кабинет. Нихуя. Дима, ты видел? Ну, Дима, и регистратор ты снял, да, это ужасный момент. молодцовый крюк. Улетел. Сразу спуститься. Иди сюда, сука. Блять. Ну отлично, блин. Ты говоришь, задние фары поменял, в смысле, на лучше которые или? Ну да, они там переделаны. Не успели. О! Бах нахуй. Ха-ха-ха, нормально воткнулся. Маменьки уже гуляют. 1020 может быть. Еще учитывая на карточке. Сегодня Илья разве? Да не может. Ну он сказал, что Сегодня Илья? Ты. Куда мы идем? Вообще я сейчас Там подожду, давай наверное. двигайся, блин. Охереть. Ёб твою мать, блядь, стой, ручник с передачи убирай. Ёба мать. Бу-бу-бу, не смотрим туда, не смотрим туда. Ого. А что с ним произошло? Куда? Ой, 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 боже мой. Это да. Вот это да. Ой, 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 ой. Видала. Что случилось? Авария. Въебалась машина прям перед нами. А вам что? Расхуярил всю морду, посмотри. А это вот настолько откатился вперед после удара. А вы там сейчас вроде ничего нет. Ну, там под жопой ударил. Да, ну и въебал, и потом еще, блядь. Через 200 метров держите.
Хера себе. Хера себе. Хера себе. Нормально. Опа. Смотрите, а сейчас А? разборочки. Ух ты! Продолжайте движение 89 километров. Ждать никто не хочет. Тоже порог. О, блядь. Рабочий понедельник. Оба-на. Оба-на. Батюшки, чего вы? Ебаный пидорас, блядь! Гербициды это чем, наверное, уничтожают, а пестициды это то, что накапливается. Нет. Одно для животных, другое для растений. Ой, блядь! Ой. Ну, что с ними теперь делать? Тормози. Вау! Это кто кого? Фура. На встречку выехала, что ли, или что? Да. Мать, у нас тут авария, тут уже... Ой, господи, у меня...
Слушайте, мужики. Ну вот, в общем, как соберешься, если что, где-то пиши, вот, я привезу, вот. Если что, приезжайте сегодня вечером. Мамочка! Мы в аварию попали, Маш. Я перезвоню, да. Блядь, я ударилась, давай. Ему точно нет. Вот ему надо было. На. Миш, А что я-то? ты что стоишь? Да он ему, смотри, в жопу уехал. Ему в жопу уехал, вот и стою. Это тоже печь. Красавчик, смотри, поехал что ли? Добавить? Не, он не добавит. А что будет? Ёбаный ты в рот, блядь! Блядь, придурки, блядь. Женщину сбили, да, мама дорогая. Сильно, нет? Ну, она упала. Маршрут изменился. Тормози! Куда едешь? А где бью, мать? Ёб вашу мать, да вы что, блядь, делаете-то? Ого. Случай, случай. Ну вот это вот как бывало в кадровой работе, так сложно вот это следить. Эх ты, блядь, стой! На нахуй! Ебать! Получите. И вы тоже, блядь. Да,
Это ты зря. Ты хочешь показывать свет, я покажу тебе стиль. Ты хочешь попробовать снег, я покажу тебе укус. Ты хочешь, чтоб все как во сне, я покажу ей карниз. Хотела сберечь свой секрет, да ладно, карниз. Ты можешь катать ручной, но можешь быть дико насильственным криком. Позволь себе быть единственной стервой. Не можешь быть первой. Ого! Пидорас, блядь! Ты охуел? Ну-ка, блядь, Нихуя уебал. Ты, блин. Жив там этот, авария вынесло прям вообще хрена в эту, блядь. случилось. Тормозни-ка, спальню, посмотри. Ебать, ты видел? Просто уёбок, уёбок. А, красный пролетел, да? И съебался. Он только там остановился. Сука, блядь!
Карин, куда, на биатлон или в Парк Победы? Ладно, как-то. Ух ты! Есть контакт, видели? Да, кошмар. Вообще в мясо. Ох, ебать. Обогнал. Что? Дурак, что ли? Импреза обосранного цвета. Детская неожиданность. Я заснял, прикинь. Сохранить. Красава, надо сохранить. Выйти пытается еще нахуй. И девочку к отцовскому дому. Там все таких. Девочка всех одарила. Вот баба и... Ой,
Домой еду. Бах, ништяк! Вот ты молодец! Вот ты козел-то какой, а! Так, ну-ка. Ну чё, долетался до встречечки? Красавчик! Молодец! Умно! Нифига себе его бахнул. Подожди, я перейду. Да чё? Ух ты, блядь, как он его уебал. Как он мотоциклист уебал этого пешехода, блядь. Прям на моих глазах, блядь. Я что-то не видел. Как уебенил его нахуй. Ёпты, нахуй. Пиздец, блядь. Пиздец. Ну, если подорвать, конечно, хорошенько. Сука. Мамочка. Блядь, ты козел ебаный нахуй. Представляешь? Нас врезали? Да. Термін країна-агресор. Компаніям держава йтиметься про ті, які запроваджують санкції, заборонять вести бізнес в Росії. Українці зимуватимуть з теплими батареями, заявляють у Міненерговугіллі. Температуру нижче санітарних норм опускати не будуть. Потім людей відомство просить не забувати. Вихід фракції «Удар» з парламентської коаліції може мати досить неприємні та серйозні наслідки. Блять! Пиздец! Нас задел, да? Нас не задел, я успел. Ебать, сейчас видишь.
он на дорогу, блядь, что-то пойдет. Я, блядь, вообще... Точно. Ой, ёб твою мать. Ой, ёб твою мать. Ой, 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 ой. Живой, блядь. Живой. Ира, как страшно. А ты что, первый раз так хочется?